Что будет, если не лечить храп и как с ним бороться? Храп– это не только неприятный звук, мешающий вашему и партнеру спать, но и сигнал о возможных проблемах со здоровьем. Мы расскажем о возможных опасностях храпа, связанных заболеваниях, а также как избавиться от этой проблемы, чтобы обеспечить себе спокойный и качественный сон. В чем заключается опасность храпа? Храп может свидетельствовать о нарушениях дыхания во сне, таких как обструктивное апноэ. Это состояние может привести к снижению качества сна, а в некоторых случаях даже повысить риск сердечно-сосудистых заболеваний. Какие болезни провоцируют храп? Храп может быть признаком различных болезней, таких как ожирение, аденотензилит, хроническая обструктивная болезнь легких и другие. Провоцирующие факторы включают алкогольное и наркотическое воздействие, курение и другие. Что делать, если храп мешает спать? Если храп мешает вашему сну и качеству сна партнера, важно принять меры. Вначале стоит обратиться к врачу, чтобы выявить причину храпа и определить оптимальный план лечения. Что будет, если не лечить храп? Это может привести к хронической усталости, раздражительности, а также повысить риск сердечно-сосудистых заболеваний и других здоровотворных проблем. Как избавиться от храпа? Лечение храпа зависит от его причины. Можно попробовать изменить образ жизни, ведь вес, питание и физическая активность могут влиять на храп. Существует также ряд упражнений, аппаратных методов и медикаментозных средств, которые помогут справиться с этой проблемой.